Дорогие жители города-героя Тула, поздравляю вас с Днем Великой Победы. Наши города объединяет большая дружба, скрепленная договором о породнении городов-героев. Мы гордимся тем, что Крым воссоединился с нашей общей и великой родиной России. Сегодня кирчане выстраивают новые отношения, ищут деловых партнеров, чтобы наши регионы развивались не только на уровне народной дипломатии. От имени всех жителей города-героя Керчи передаю вам низкий поклон и искреннюю благодарность всем ветеранам, героям города-героя Тулы. Спасибо, родные, за мирное небо, за все утраты, что вам пришлось пережить, за то, что смотрели смерти в глаза, теряли боевых товарищей, а после победы, сплотившись воедино, на голом энтузиазме возродили страну к новой жизни. Мы свято чтим традиции поколения победителей. Города-герои Керчь и Тула золотыми буквами вписаны в историю Великой Отечественной войны. Мы всегда будем вместе. Мы – города-побратимы. Это большая ответственность, которую должны разделить с нами наши дети и внуки. С праздником вас, туляне! Всем мира и добра, удачи, благополучия и оптимизма!